вы мне не снитесь. Так порой бывает. Прервав привычный ход календаря, стол по-хозяйски осенью накрывает цветной клеенкой, мокрой от дождя. Поставит забродившее варенье, безвкусный сахар и прогорклый мед. Плеснув стаканы с чаем, наваждение ночей беззвездных и беззвучных нот. И чувствуя, что это просто морок, сил удержаться нет, чтоб не испить осенний горький чай без разговоров. Вы мне не снитесь, так тому и быть.